Ольга? А, это я. Окей. Sorry for the delay again. Извините опять за опоздание. I come by metro next time. Завтра поеду на метро. It's not possible calculate time in by car in Moscow. It's impossible. Здесь в Москве невозможно рассчитать время, сколько нужно добраться, если ты на машине. So next time by metro. Так что в следующий раз только на метро. I'm normally not late. Потому что обычно я не опаздываю. Yeah. Sorry to keep you waiting. Извините, что заставил вас ждать. Yeah. Это было очень полезно. You know, it was very useful. Посидеть. To wait is useful. Yeah, yeah. Да, ожидать это полезно. And to watch your mind. Наблюдать за своим умом. How it thinks. How, как, sorry, how it what? How it thinks. Как ум думает. Or how we unconsciously think. Как происходят наши неосознанные мысли. 10 minutes. 10 минут. 15 minutes. 15 минут. 20 minutes. 20 минут. When he's gonna come? Ну когда же он приедет? When I will be able to ask my question? Ну когда же я уже смогу задать вопрос? I need an answer for my questions. Мне же нужен ответ. Otherwise I will not be in peace. Иначе я никак не успокоюсь. And in reality, this unconscious mental activity. Но на самом деле вот это неосознанное мышление. Is what is making you. To be restless, this is what is taking away your peace. Как раз заставляет тебя беспокоиться именно неосознанные мысли и отбирает у тебя твой же покой. Yes. Добрый день еще раз. Good afternoon one more time. Покой у меня отбирает еще нечто другое. There is one more thing which is taking away my peace. Ну и что это? To whom are we going to blame? Let's see. Давайте посмотрим, кого мы обвиним. To what are we раз. Going to blame? Никого. Что? Where are we going to point at? Куда мы сейчас будем указывать пальцами? Самое большое стремление в моей жизни – это стать свободной. The biggest urge, the biggest seeking in my life is to become free. Oh, that is the problem. А, в этом-то проблема. Yeah. Ну, не совсем. Not really. Yes. Все жизненные уроки я давно пытаюсь воспринимать, вернее, неприятности, которые происходят в жизни, как полезные уроки. All and all unpleasant things in my life since long time ago I'm trying to perceive as some useful lessons. So unpleasant things for me, I'm trying to perceive them as something useful, as something what just teaches me. Никого не обвиняя при этом. And not blaming anyone. Это очищает память, очищает стереотипы. It cleanses memories, it cleanses all these patterns of behavior. Жить становится легче, и в жизнь приходит спонтанность. It becomes and then it becomes easier to live, and spontaneity comes into existence. Ну, а сейчас произошло то, что заставило меня провалиться. But now something happened, and this something made me to like fall down. Мой сын, ему 20 лет. I've got a son. He's 20 years old. Его арестовали. Он сейчас находится в следственном изоляторе. He has been arrested. По глупости. And now he's under. He did some stupid thing, and now he's somewhere, you know. С этим справиться не могу. And I cannot get over it. Никого я не обвиняю. I cannot deal with it, and now I'm not blaming anybody. Умом понимаю, что это полезно и для него, и для меня. And with my mind, I can understand that it is useful for him, my son, and for me as well. Но как-то очень больно. But it is still very painful. Как оставаться в покое? How to stay in peace in such situation? Underneath the pain, there is peace.
За этой болью также есть покой. This may sound tough or rough. Может быть, это, конечно, очень резко сейчас звучит. It may sound even unacceptable. Может быть, это даже неприемлемо. But underneath what is happening, но за всем этим, что происходит, it doesn't matter how painful, whether it's physical or emotional, it can be. Неважно, насколько оно болезненно на физическом уровне или на эмоциональном уровне. There's a great deep sense of peace, silence, emptiness, nothingness. Есть огромное ощущение тишины, пустоты, покоя. And the most interesting thing is. И самое интересное. That it is what you are. Что это и есть то, кем ты являешься. It is is your true nature. Это и есть твоя истинная природа. It is your reality. Твоя реальность. It is the essence of your existence. То есть суть тебя, суть твоего существования. Is that which is conscious of the pain? Это и есть то, что осознает, что чувствует эту боль. Is that which is conscious of circumstances? Это и есть то, что сейчас знает об этих обстоятельствах. Is that which is conscious of what is, what happens? То, что осознает все, что есть, осознает все происходящее. And the paradox is, А парадокс в том, что that it is the very source of what is happening. Это и есть тот источник, из которого и исходит все происходящее. This may sound crazy. И, возможно, это звучит как нечто сумасшедшее. It may sound like it makes no sense. Как будто бы это даже это звучит нелепо. Нет в этом смысла. But it is a fact. Но это факт. Whatever happens. Все, что происходит, is the byproduct of a movement, whether it's conscious or unconscious, within existence. Является производной движения в существовании, будь это движение осознанным или неосознанным, сознательным или несознательным. Movement within existence is consciousness moving. То есть это движение, это и есть существование, которое двигается. Все, что есть, этим двигает существование. So when something happens, то есть, когда что-то происходит, and there is an identity with it, и при этом появляется отождествленность с происходящим, then the me comes into existence. Тогда появляется я. The I, individual person, appears. Мне появляется личность, индивидуум. And then the experience is personal. И тогда переживание становится личным. And it's happening to me. Это со мной происходит. For example, if you have an idea of any kind. Ну, допустим, у тебя есть какое-то представление или идея, любая. It's based upon memory, past. It's just a picture in your consciousness. Основанная на каких-то впечатлениях, на каких-то воспоминаниях, в чем-то прошлом. То есть это некая картинка в твоем подсознании, в твоем сознании. And something happens and contradicts the idea, is opposed the idea. И что-то происходит, что противоречит этой идее. How it's supposed to be happening. То есть идея о том, как же должно происходить. So the idea is humiliated. Получается, что эта идея, ее как бы недооценили, ее унизили. See, the comparison between the idea and the fact creates a sense of humiliation. Происходит оценка между твоей идеей и самим происходящим. И это сравнение не в пользу идеи. Then you identify yourself with that feeling which is produced by a thought, and I have been humiliated by you, by life, by this, by that. И возникает вот это вот ощущение не в пользу идеи, и ты, это ощущение, оно создается за счет мысли. Это не так. А ты отождествляешь себя с этим ощущением. И уже появляется, это я так себя чувствую. Мне плохо. Со мной это происходит. There's always an idea from in the subconscious that comes to the surface and becomes the point of reference of how life is supposed to be. То есть, когда появляется, что жизнь должна протекать вот так или этак, это означает, что есть какая-то идея, которая вынырнула из подсознания. But in reality, life doesn't say anything. Сама жизнь, она никогда ничего не говорит. Facts, events doesn't say a thing. Факты, события, они не говорят. Life doesn't say I'm difficult, I'm terrible, I am complicated, I am painful.
Жизнь говорит: я ужасна, я сложна, я очень трудная, я очень больная. And life doesn't produce what we call positive or negative feelings. И жизнь не создает то, что мы называем мне больно или мне приятно, то есть наши положительные и отрицательные ощущения. All this is created by our unconscious thinking. Такие ощущения, они создаются за счет нашего неосознанного мышления. Unconscious psychological patterns of behavior. Наших неосознанных психологических шаблонов поведения. Unconscious acting, reacting. Каких-то неосознанных действий, неосознанных реакций. You become conscious of that. Но когда ты все это начинаешь осознавать, and your identity with it collapses. Тогда отождествление себя с этим уходит. The ego collapses. То есть эго, оно уничтожается. The sense of separation between you and what happens disappears. И исчезает чувство разделения между тобой и тем, что есть. And life is experienced just as an impersonal event happening within the expanse of your own reality. И тогда жизнь переживается как некое безличностное событие, которое происходит в существовании, то есть в тебе самой. And life is life, whether you are enlightened or not. И жизнь остается жизнью, независимо от того, ты просветлен или нет. A bull will not stop chasing me because I am vegetarian. Excuse me, who? A bull. Бык не перестанет гоняться за мной из-за того, что я вегетарианец. See? Maybe a cancer will not stop attacking me because I am, I don't know, whatever you like to call it, spiritual teacher, call it whatever you want, whatever that means. Или если, допустим, есть рак, то это не значит, что он перестанет быть только из-за того, что я там, ну не знаю, скажите сами, ну хорошо, духовный учитель. Life is life. Жизнь — это жизнь. And somehow it seems to do its own things. И каким-то образом жизнь занимается чем-то сама по себе. Она вытворяет разные штуки сама по себе. So from where suffering is coming from? Так откуда же тогда появляется страдание? What is causing the suffering? В чем причина страданий? This unconscious pattern of behavior to control life. Вот эта неосознанная привычка контролировать жизнь, управлять ею. And to control something, you need an idea. А чтобы чем-то управлять или контролировать, тебе необходима идея. You need a concept, you need an image, you need past, you need memory. Какая-то концепция или образ, образ, представление, то есть прошлое, то есть память. Ну вот ему там плохо, и мне его жалко. My son feels bad there, of course, and I feel pity for him. Ну, как бы I understand. This is must be a very. I believe this is. This is. I mean, you can be my mother, and this is. But I cannot sacrifice this. I cannot tell you that. So I cannot tell you something different. Вы знаете, я вас очень хорошо понимаю на самом деле, ведь это действительно такая ситуация. Но вы знаете, при всем моем уважении, вы могли бы быть мне матерью, но я все равно не могу пожертвовать истиной. But if you are simply conscious of the fact of what is happening. Если вы просто осознаете факт, то, что происходит. And what is happening also is this emotional reaction created by your conscious pattern of behavior. That is also what is happening. Часть происходящего сейчас — это ваша эмоциональная реакция на происходящее. И эта эмоциональная реакция, она явилась в результате какой-то неосознанной привычки, чего-то из подсознания. If you stay with it. Поэтому если вы заметите и это, и побудете с этим какое-то время, то есть будете четко это видеть, четко это осознавать. You will see that a deep sense of peace or silence will simply show up.
вы увидите, что каким-то образом огромная глубокая тишина как-то тут же проявит себя. It will reveal itself. Она проявит себя, она покажется. All by itself. Сама по себе. To whom does the question? А вопрос, кому она проявится, эта тишина? To itself. Самой же себе. And then eventually you can recognize that this is what you really are. И в конце концов вы сможете узнать, это и есть то, кем вы являетесь на самом деле. That whatever you're experiencing. То есть все, что вы испытываете, переживаете. You're experiencing it from there as that. Вы из этого переживаете, будучи этим. Не бороться с болью. So not to struggle, not to fight with the pain. No. Да, не нужно. You cannot fight with anything. Потому что на самом деле не нужно ни с чем бороться. Because whatever you, when you fight with something, when you are against something, when you are in favor of something, that means that your consciousness is already split in two. Понимаешь, когда ты с чем-то борешься, когда ты чему-то возражаешь или же что-то одобряешь, это означает, что сознание уже разделилось на двоих. Then what happened? Ты и что-то. There is no me separate from what happens. А на самом деле, ну нету, я не существую отдельно от происходящего. That doesn't mean that you will not take an action. И это не означает, что ты не будешь принимать никаких действий. That doesn't mean that you will not call one lawyer, two lawyers, or see. То есть, что ты не возьмешь и не начнешь искать какого-то адвоката. That doesn't mean that an action will not be taking place, will not take place. Такое осознавание без чувства разделения не означает, что перестанут происходить какие бы то ни было действия. This will happen. Что-то произойдет. Life doesn't stop. Жизнь она не прекращается. The activity, even if you are like this. Действия они происходят даже если ты вот так вот. And you pull your body stiff and you try to control the movement of the body. The body is still active. Даже если ты полностью будешь в такой неподвижной позиции сидеть, в теле все равно будут происходить какие-то процессы. The heart is still beating, the breath is still going on, hair is still growing, digestion happening, immune system, blood cells, white cells, etc., etc. It's just happening, life just happens. Сердце будет продолжать биться, волосы расти, красные, белые кровяные тельца продолжают функционировать, пищеварение, все остальное. То есть даже если ты замираешь неподвижно и не совершаешь якобы никаких действий, жизнь все равно и так происходит. And people have very romantic ideas about awakening or enlightenment, whatever that means. У людей же обычно очень романтическое представление о просветлении или пробуждении. You wake up and then life becomes a garden of roses. Что происходит пробуждение, и жизнь становится прекрасной, как сад из роз. And you go on here and there, reading people's mind. И ты начинаешь двигаться по жизни туда и сюда, читаешь мысли людей. Predicting the future. Ты можешь предсказывать будущее. Resurrecting the death. Можешь там воскрешать из мертвых. Walking on over the on the water, multiplying the bread. Ходишь по воде, начинаешь там как-то из пяти хлебцов делать множество. You will carry on living a very much ordinary human life. После пробуждения, на самом деле, ты продолжишь вести совершенно обычную, естественную человеческую жизнь. Accompanied with a deep, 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 deep sense of peace. Которая будет сопровождаться очень глубоким ощущением покоя. Или спокойствие. Как бы я себя ощущала пробужденной в такой ситуации? И if I were enlightened, how would I feel myself in such situation? I can't say. Я не могу сказать. I will, if I give an answer, it will be a speculation. Потому что если я сейчас дам ответ, это будет всего лишь некое умозаключение, некая догадка. But you can in this moment. Но что ты можешь прямо сейчас? Just stop trying to figure out anything. Перестать пытаться что-то понять. You're seeking for an answer. Сейчас ты ищешь ответ. You're seeking for peace. Но ты ищешь покой. So seeking. И вот это вот поиск. Is unconscious mental activity.
Сейчас есть неосознанная ментальная деятельность. And seeking itself is that which is not allowing you to become conscious of the peace that it is already here now. И эта неосознанная ментальная деятельность, это стремление как раз сейчас тебе и не позволяет осознать этот покой, который и так есть здесь и сейчас. So how do I stop seeking? That's the other question. No? То есть тогда другой вопрос: как мне перестать искать, перестать стремиться? That's the question. В этом вопрос. We always look for a method, for a practice. Нам всегда хочется получить какой-то метод, способ, практику. You can't stop seeking. Ты не можешь перестать искать, you стремиться. Can be only conscious of the search. Все, что ты можешь, это осознать, заметить вдруг вот эту вот попытку. Consciousness or awareness of the search. То есть вдруг происходит осознавание этого поиска, этого стремления. Slows down and eventually stop the search. И именно осознавание своих стремлений, попыток, и потихоньку замедляет и прекращает твои попытки. And this is not a practice, this is not a method, this is not a doing. И это не практика и не метод, это не что-то, что делается. Because you are already conscious, so consciousness or awareness is already there, is already happening. Потому что ты и так уже осознаешь. То есть это осознавание, и так происходит, сознание происходящего и так присутствует. There is only an identity with this mental activity. Единственное, что сейчас еще есть плюс, это See? Отождествление себя со своими размышлениями. That you are already aware and conscious of, because to speak about it, you must be conscious of it. Но ты уже осознаешь свои вот эти размышления, потому что, чтобы их проговорить, ты должна их заметить, то есть осознать. So you can be enlightened. Not you, but enlightenment can be right here, right now. It cannot be anywhere else. It cannot be at any other time, but here and now. It cannot be tomorrow. It cannot be next year. It cannot be in the next 5 seconds. It can be only now. То есть просветление может иметь место прямо сейчас, потому что больше никогда оно и не происходит. Ни вчера, ни завтра, ни через 5 секунд. Очень мило с вашей стороны. Thank you. Спасибо. Just simply feel the way you feel. Просто позволь себе чувствовать так, как ты себя чувствуешь. Don't try to control it. Не пытайся это изменить. Don't try to change it. Не пытайся как-то управлять этим. Don't look for an experience, whatever, that is going to supplement, complement the way you feel. И не пытайся сейчас ожидать какого-то другого опыта, который сейчас заместит твои настоящие ощущения. Stay with it. Побудь с ними, допусти их. After our conversation yesterday, I thought I was not going to have a place to stay anymore. После нашего вчерашнего разговора я думала, что у меня больше не будет места, где жить. I didn't know you were the owner of the place where I'm staying. Otherwise, I would have been more kind with you. Если бы я знал, что вы есть хозяин места, где я живу, я бы так по-добром был бы более добрым. Okay. Понимаешь? Understand? Нормально. Рассасывается. And are we gonna have? Извините. Рассасывается. It is getting dissolved. It is getting dissolved, exactly. Правильно, рассеивается, да? It's getting dissolved.
What is so spiritual about these talks? И в этих разговорах есть ли в них что-то духовное? What is so religious about these talks? Есть ли в них что-то религиозное? What is so extraordinary about these talks? Есть ли в них что-то экстраординарное, сверхъестественное? В каких разговорах? Which talks you mean? This thing. В нашем разговоре. It's common sense, actually. Это все сводится к здравому смыслу. It's logic. Логика. Это логично. It's science. Научно. You think. Ты думаешь. Your thought touches the brain. Твои мысли касаются мозга. The brain sends a message through the spine. Мозг посылает сигнал по нервной системе. A whole bunch of agents, hormones, however you like it, gets activated. И все эти разные внутренние агенты, гормоны, как там, они активизируются. And that produces an experience in the body that you give a name to it: anger, sadness, depression, fear, pity, jealousy, pride, etc., etc., etc. И это порождает некие ощущения в теле, которым мы дали название. Например, злость, ненависть, жалость, грусть, ревность и так далее. If none of that is there, если none of what? There is only raw sense perception. That's all. If what do you mean by none of that is there? If this mental activity is not there, но если при этом не происходит обдумывание, размышление, тогда все, что остается, это непосредственное восприятие вот этого. Но сейчас я не думаю, только слышу голос. Now I'm not thinking, I'm just listening to your voice. Fantastic. Здорово. So you got to the point that not even what I'm saying makes any sense anymore, which is okay. То есть вы дошли до той точки, когда даже то, что я говорю, не обладает никаким смыслом, не имеет смысла, и это хорошо. Because attention now. Почему? Потому что сейчас ваше внимание has been drawn to the one that pays attention. Полностью поглощено тем, кто внимает, кто обращает внимание. Which is peace itself. А это и есть покой. Which is okay. И это нормально. You still are conscious of what is happening. При этом ты все еще осознаешь то, что происходит вокруг. But now you can see the other side of the moon. Но сейчас ты способна видеть другую сторону Луны. At the same time you're conscious of what happens, you're conscious of the one that is conscious. В одно и то же время ты осознаешь происходящее и то, что все осознает. So you're conscious of what happens and you're conscious of peace. Получается, ты осознаешь происходящее и покой. So there is peace. То есть есть покой. Consciousness. Осознавание. And what happens in consciousness. И происходящее в осознавании. And they are not three. И это не так, что это раз, два, три. The seer, видящий, the seen, видимое, and the act of seeing, и процесс видения are one and the same. Это одно и то же. Я когда смотрела снизу, думаю, ну что, кто тут сидят, тупят так. When I was sitting somewhere there down, I was thinking sometimes why a person who is on the chair at the moment sometimes behaves like, you know, little, like they cannot get, they're a little bit stupid. Сейчас сама ощущаю полную тупость. And now what I feel it is dullness or like stupidity. Okay, no problem. Нормально, ничего страшного. Dullness is there. Вот есть эта тупость. Stupidity is there, whatever you like to call it. То есть тупость в плане притупленность или неспособность что-то понимать. But that doesn't, that doesn't define you. Но это вас не определяет. You are not dull, you are not stupid. Вы не заключаете себя вот в эту тупость. То есть это не так, что я притупленная. I don't think you are dull at all. Я не думаю, что вы сейчас на самом деле притупленная. Your mind is just quiet. На самом деле сейчас ваш ум очень спокоен. That's all. И все. Because you still can understand what I'm saying. Потому что вы все еще понимаете мои слова, да?
there would be dullness, то есть, если бы было вот это понятие притупленность, то есть вялость и пассивность, and I talk to you, то тогда мои слова, когда я с вами говорю, you will react something like this, like, huh? Вы бы вот так реагировали. See? When you are dull, huh? То есть вот это и есть тупость, see? Которая, ну, как бы не должна иметь места быть. Тупость в плане ленность, вялость, пассивность. You are not dull. You are сейчас just, с вами не так. You are just aware. Сейчас вы просто осознаете. You are not used to this. А вы просто еще не привыкли к такому. Even when this is your true nature. Несмотря на то, что такое, вот это и есть ваша истинная природа. Even when this is your reality. Вот так это и есть ваша истинная реальность. Mm. Находиться вот такой вот. You're still moving, you're still acting, reacting. Потому что вы все так же совершаете какие-то телодвижения. Even thinking. Происходит какая-то реакция, даже мысли. Насчет мысли подумать надо. What about thinking? I have to think. Don't you worry about that. Вы не беспокойтесь. Об этом не нужно беспокоиться. You don't have to think. Потому что нету такого, что я должна думать. Thoughts will simply happen. Мысли сами будут происходить. Whether your thoughts are conscious or unconscious. Независимо от того, мысли осознаются или не замечаются, не осознаются. Whether your thoughts are conditioned by memory, past, previous events. Независимо от того, твои мысли обусловлены памятью, впечатлениями, какими-то предшествующими событиями. Or they are new, fresh, unconditional, appearing right now out of awareness of what is happening. Или же мысли новые, свежие, они исходят непосредственно из осознавания происходящего. They just happen. И в том и другом случае мысли просто происходят, появляются сами по себе. Can you predict what is going to be your next thought? Ты можешь предсказать, отгадать, какая мысль будет у тебя следующей? Can you think before you think? Ты можешь подумать, а что тебе подумать? The thing, thought comes. Мысль приходит. See, and it appears in front of you. Раз и появилась перед тобою. See, and you can be just conscious of it. И все, что ты можешь делать, это видеть ее, осознавать. You can be just conscious. Ты все, что ты можешь, это только осознавать. If you become conscious of your thoughts. Когда ты начинаешь осознавать, видеть свои мысли, believe me, without any effort, поверь мне, тогда без напряжения, and in no time, времени не нужно будет даже, there will be a recognition that this thought is conditioned by an idea. Моментально, без напряжения, без усилий, будет происходить понимание. Вот эта мысль, она возникла из обусловленности. And the action that will take place, prompted by this thought, will be an unconscious behavior. И если же произойдет, и ты сразу же понимаешь, что эта мысль, она из обусловленности, и если произойдет действие из этой мысли, то это будет, ну, какая-то неосознанная модель поведения. For awareness of thoughts, they accelerate this process of unconscious activity. Но осознавание таких мыслей, оно как раз и замедляет, приостанавливает неосознанные действия. The thought comes and stays here, see? То есть мысль быстро появляется, но тут же за счет осознавания ее она замедляется, и она остается вот здесь. I want to kill you. Хочу убить. Stays here, see? Вот эта мысль все-таки остается здесь. I don't take the knife and stab you. И ты уже не тянешься к ножу, see? Чтобы убить. I don't take the gun and shoot you. И не тянешься к пистолету, чтобы выстрелить, убить кого-то. I'm aware of that. Ты просто okay. Все так же осознаешь, наблюдаешь эту мысль в себе. And then if... Would you like a cup of tea? What were we talking about? И ты говоришь, может быть, выпьем чашечку кофе? О чем мы здесь? And now there is Давай an поговорим action. Об этом. It's an action. И что происходит, уже действие, которое... It's a reaction. То есть это реакция. But it's not conditioned by past. Но она не будет обусловлена чем-то из прошлого. It's not based in duality or separation.
Это действие не будет основано на чувстве двойственности, на чувстве разделения. To be in conflict with you, to be in conflict with myself. Потому что быть в конфликте с тобою означает быть в конфликте с собой самим. Because I am your own self. Потому что я и есть ты. This is a monologue. И это у нас монолог. Funny enough. Забавно, конечно. Nobody here talking to nobody there. Никто здесь общается с никем вот там. Is there an identity with the body and the dialogue that is happening that creates a me person that apparently is doing the doing? Если же присутствует отождествление с телом и с разговором, то вот тогда кажется, что появляется некий я, который делает, который разговаривает. Нет, разговор как-то сам по себе течет. And the talk now is flowing by itself. Sorry? The talk, this conversation is flowing by itself. Oh yes. Да. Life is flowing by itself. Жизнь тоже сама по себе течет. Who is blowing the wind? Кто дует ветер? Who is flowing the rivers? Кто течет реки? Who is growing the flower? Кто растет, выращивает эти цветы? Who is shining the sun? Кто светит солнцем? The same one that is moving this body. Тот же, кто и двигает вот этим телом. It does it. Это он все делает. But it doesn't need to make effort. Но при этом он это не напрягается. Это все происходит без напряжения. And it doesn't need knowledge. И без знания. It does it without knowing. Оно все это совершает, не зная как. This is why it's called the intelligent principle. It doesn't need a mathematical formula or physical formula, physicist's formula to make how to whatever to hit the sun. И поэтому оно еще иногда называется как разумный принцип, потому что ему не нужны никакие математические или физические формулы, чтобы подсчитать и понять, как же все-таки сделать так, чтобы солнце горело, чтобы honestly, солнце светило. Honestly, it doesn't even know what on earth is doing. На самом деле, оно, если честно, оно само не понимает, что оно здесь вообще вытворяет. I know this may sound, well, now you feel better, no, tough. Я понимаю, что вот эти мои слова, они, конечно, так очень прямо звучат. In the middle of this situation, but... Особенно они могут прозвучать слегка грубо или резко сейчас для вас, когда вы вот в такой ситуации. Вы Нет. в такой ситуации. And the other paradox is that it seems that this life situation has to happen. So you can come to a place like this or to somebody like this and ask, I want peace. И парадокс в том, что иногда именно такая ситуация должна произойти с нами, чтобы мы попали в такое место, и чтобы именно такая беседа произошла, когда ты приходишь и говоришь, все, что я хочу, это покоя. Means I want to know myself. Это то же самое, что сказать, я хочу знать, кто я такая. What you're looking for. А это и есть то, чего ты ищешь. Whether you believe it or not, верите вы или нет, understand it or not, accept it or not, понятно вам это или нет, принимаете вы это или нет, is your own self. То, что вы ищете, the piece that you look in an object. Это ваша суть, это вы сами. И весь этот покой, который вы пытаетесь обрезть через какие-то объекты, in a person, which is another object. Или же через какого-то человека, а человек на самом деле это еще один объект. Is yourself. Вот этот покой, который вы ищете, которого вы ждете, это и есть вы сами. Похоже. It looks very similar. Mm-hmm. Looks like that. Yeah. I don't know anybody that becomes a spiritual seeker that is not experiencing certain amount of suffering. Я, если честно, не знаю никого, кто стал ищущим без каких-то страданий, хотя бы какого-то количества страданий. Which is not created by facts, events, life. И все равно страдания, они не создаются за счет факта, за счет каких-то
реальных событий или жизни. But by seeking something different than what is happening. Страдания создаются, когда мы начинаем искать, когда мы стремимся к чему-то, что отличается от того, что происходит. Or by seeking, к чему-то еще. Or by seeking to prolong what is happening. Или же страдание начинается, когда мы ищем, а как же продлить то, что происходит. That equals a form of control. Все это означает, что есть некая форма контроля. Which is itself violence. А контролировать, пытаться управлять реальностью — это уже насилие. Is that switches off? И если вот это выключается, even the body, тогда даже тело, feels peace. Оно успокаивается, оно как бы чувствует покой. Sometimes so much peace that you may not even feel it. Иногда тело настолько спокойно, что ты даже перестаешь его чувствовать. You may not even know that it is there. Ты даже перестаешь, даже не знаешь, что оно все еще есть. This is just an experience. Вот это некое переживание. It's only a phenomenon, an appearance in consciousness. Это некое явление, это всего лишь видимость. В сознании. In reality, it doesn't even have physical existence. В действительности вот эта штука даже не обладает физическим существованием. It's not even solid. То есть вот это даже не твердое. It is sense as solid, but it's not. Нам кажется, что оно твердое, оно ощущается как твердое, но это не так. It's a whole bunch of particles, atoms, protons, neutrons, electrons, whatever. Mm-hmm. Это всего лишь клубок всех этих частиц, молекул, атомов, электронов и так далее. Moving very slowly. И они очень... Они двигаются с определенной скоростью. Мне, наверное, идти надо. Probably I have to go. As you like. Как вам угодно. I will say the same thing to the next person. Следующему человеку я скажу то же самое. Я послушаю. Окей, я listen. Спасибо. Thank you. Thank you. Oh yeah. Страшно. It's scary. See, if you really paid attention to this conversation. Если вы действительно слушали, все ваше внимание было на вот этом разговоре предыдущем. We already covered the whole subject. То, ну, вы бы заметили, что на самом деле уже весь предмет, он уже покрыт, он уже раскрыт. We could perfectly go home now. И если бы вы действительно внимательно прослушали, то мы бы уже могли отправиться домой. So you can enjoy your Saturday off instead of having to listen to what I have to say. И вы бы смогли насладиться вашими выходными, вашей свободной субботой, вместо того, чтобы продолжать меня слушать. But I'm okay, I can repeat that. Ну, для меня это нормально, я могу повторить еще раз. 22 more million times. Я могу все это повторять еще 22 миллиона раз. Ну, как бы было много вопросов. И... Да, спасибо. Ну, вот они уходят, как бы мне их уже не там надо. Там плохо слышно. В конце плохо слышно. Угу. Спасибо. Как бы было много вопросов, но уже ответы мне не нужны на эти вопросы. Единственный вопрос остался. Это вот это наблюдение, оно безличностное, вот так приходит такая нежная, такая улыбка какая-то, откуда, изнутри, но она какая-то безличностная. I had many questions, but now I don't need the answer for those questions, and still there is one question. This impersonal observation, when it is there, when it takes place, there is a smile, there is something like a smile, and it is very tender. И вот так швыряет туда-сюда, туда-сюда. Он вот как-то кидает, как мячик, то вроде я есть, а потом как бы меня там нет, там есть масть есть, которая улыбается. And you know, it's still like a little swings, like I am here, and then I am not, I am just this isness.
It's like still little swing. Even if you say I am not here, you must be here to say I am not here. А даже если вы говорите меня нет, то вы же должны здесь быть, чтобы сказать меня нет. Ну там есть, ну да, как бы я есть, но как бы не я. You know, it's like I am, but still it's not me. Because there is no me. Потому что нет меня. Ну да. You are the isness. Есть, вот какая-то есть. Isness is. Isness is. Да, естьность есть. Yes, you can hold the copyright of that. Можете оформить авторское право на это высказывание. Естьность есть. You just spoke the whole truth. Вы сейчас проговорили истину. Not even I could put it in such a nice, simple way. Даже я так просто не смог это выразить. Really. Когда я сегодня сюда ехала, вот я это была естьность в метро, была вот эта естьность, и я потом понимала, ой, я здесь, а потом опять это вот естьность, вот так вот. You know, today I was on my way here in the subway, in the metro, and there was this isness. And then at one moment it was like I am here, and then again only isness. И такое впечатление, что когда вот, ну извините, опять естьность, вот это вот, и тишина, и как бы вот все в ней движется. Метро, люди ходят, вот все движется. There was silence, and everything was moving in that silence. People, all these objects in the metro. Но это понимание приходит тогда, когда уже я прихожу, как бы я. But this understanding that everything is moving in silence comes after the I comes into existence. No. Или интерпретация вот это вот как. Or this interpretation. So first there is I am, and then видишь, there are вот people. Вау, вот. Wow, so nice. Еще я хочу спросить. Это здорово. В Севастополе на сатсанге, не помню, на третьем, на втором, неважно. Working. Как бы было так, что меня свернуло, вот что-то там свернулось, и я видела свое тело со стороны, и вот там опять была эта естьность. Вообще все нормально, мне так и дальше жить? Там. Там, в смысле, там естьность. Ну вот как бы все свернулось, там была пустота, и виделось тело со стороны, которое смеялось вот над этим телом, как оно там что-то корежилось там или что-то. And also, I was in your retreat in Crimea, and during one satsang, somehow my body got like got into one point, like contracted or something, but still I was aware of my body from a side, and the same easiness was there, and I was just laughing from a side at my body. And that's it. Это и было то? Is that is was that that? What was that? See, the recognition is mental activity. Осознавание уже происходит, вот это вот осознание, это оно и есть, это уже в уме происходит. Which is meant to happen, it has to happen. Ну так происходит, так и должно происходить. When you say, oh my God, there is no separation. То есть когда уже появляются эти слова, Господи, нет никакого разделения. There is silence and everything happening in silence. Есть тишина, и все происходит в тишине. But you know that before the mind comes back. Но знание этого, оно происходит до слов, до ума. See, what has been recognized is prior to the recognition. То, что осознается, оно происходит уже после узнавания, облеченного в слова или в мысли. What is, то, что есть, is prior to the thought, this is it. Предшествует мысли, вот это есть. Facts are prior to thoughts. Факты всегда предшествуют мыслям. Да, как бы часто уже видится вот эта иллюзорность, как бы, и вот эта вот интерпретация, когда приходит ум, и еще у меня вот такой вот вопрос, знаете, такое впечатление, что вот это я, это, ну, вот, ну, какая-то кукла, ну, потому что было видение вот этого тела со стороны, и вот все, что думает, все, что ходит, вообще не настоящий какой-то. Такое забавное, такое чудное, дурное и страдающее. Yeah, now sometimes I can see, I can already catch this illusoriness, and I already catch that interpretation of something is already going on. And also I wanted to ask you that sometimes I perceive myself, you know, like a doll, like I am just some
Повторите там вот, что про куклу. Вот такая кукла чудная, дурная, страдающая, радующая. Ну, в общем, совсем... This body, you know, like a doll, like a very weird doll, and this doll is about suffering, is about some strange things. This is like strange ненастоящее, то есть это... And this body and all actions of the body, they are not real. Требующая монополия на все, как бы, да? And still this doll, this body wants to have a monopoly for everything. You see, и от нее никуда не денешься. And still I cannot get rid of this. No, you can't. How can you get rid of this? Правильно, никуда не денешься. It's like the ocean trying to get rid of a wave. Все равно, что океан будет пытаться избавиться от волн. That this is square trying to get rid of the wood that it's made of. И как будто бы вот этот квадрат сейчас будет пытаться устранить древесину, из которой он сделан. It's not possible. Это же невозможно. Separation is impossible. Отделение, оно невозможно. To get rid of something is impossible. Избавиться от чего бы то ни было невозможно. It will be a futile, unconscious mental attempt. И все, к чему это сведется, это к беспомощным попыткам в уме избавиться. Ну, да, то есть это будут просто беспомощные понимание. Мысли об избавлении. Да, приходит понимание, уже хочется так бы как бы и уже и поиски эти, и вообще все вот это, и пусть эта кукла как бы сама по себе. Yeah, and recognition is coming that, okay, let it be like that. Let this doll to be like it is. Yeah. Да, вот я на прошлом сатсанге, вот, она ну, то, вот как бы швыряет туда-сюда, ну и пивка захотелся, купила пивка, бутылочку. And now I am attending satsangs, and still this doll is being thrown from one point to another. For example, I got desire to drink some beer, and I did it. Ну вот как бы это... Вот как бы это Ирине, вот это вот, вот это вот все, вот и что хочется, как бы, ну и пусть она делает вот так. And now I can see this Irina, and Irina wants something, so I can let her do something. Irina doesn't want anything. Slow down. Как бы вот, это, вот давайте немножко притормозим здесь. Это не так, что Ирина чего-то хочет. Because you are like this to fall in the subtle traps that comes after awakening. Be careful. Потому что будьте сейчас очень внимательны и аккуратны. Вы еще немножко попадетесь в одну из ловушек, которая иногда появляется после так называемого пробуждения. Это не Ирине хочется. This is just the beginning. Вот то, что с вами происходит, это только начало. This is not the end. Это еще не конец. You just had a glimpse of the truth. То, что было, это всего лишь проблеск истины. But within you, внутри вас, I have to use the word you, even when there is no you, but I have to say something. Ну, приходится говорить вас, потом вас все равно нет, ну, так мы выражаемся. Still are, until certain extent, there must be a certain amount of tendencies. Все еще содержится какое-то количество склонностей, привычек. And they may come to the surface and they may try to get manifested. И вот эти привычки, склонности, они начнут показываться на поверхности, пытаясь проявиться. Они показываются как маски, их сразу видно, они вот меняются вот так вот, быстро иногда. They are showing to the surface, but you know, they are like masks and they are moving. Но I cannot explain. I tell you something. Yesterday this body was jumping, dancing like a death mad monkey. Я вот сейчас вам что-то расскажу. А вчера вот это тело, оно прыгало и танцевало, как эта сумасшедшая обезьяна. I haven't been in a pub or in a disco for, I don't know, like for 15 years or something. Знаете, я не был в баре или на какой-то дискотеке лет 15. And yesterday I found myself going there. И вчера вот я обнаружил, что я иду в такое место. And there was fun, whatever. See. It was interesting because I always felt ridiculous dancing. I never found myself being a great dancer. И было забавно, знаете, потому что, если честно, я никогда не... Если я и танцевал раньше, то для меня всегда это было слегка нелепо, потому что я никогда не считал и никогда не был каким-то таким любителем потанцевать. So I haven't had the chance to experience that.
Sorry? I haven't had the chance to see that something that was there is no longer there. И вчера у меня была такая возможность увидеть, что что-то, что имело место быть раньше, его уже нет. And this thing was acting in the most ridiculous way that you can possibly imagine. И вот эта штука вчера она себя вела совершенно по-сумасшедшему. Вы даже себе представить не можете, что она вытворяла. And somehow I was perfectly alright with it. Но я каким-то образом совершенно спокойно к этому относился, что вот это тело вытворяло. There was no identity. It's just something that's happening. It's ridiculous, but it's what to do. Не было отождествления с этим. Да, это выглядело нелепо и смешно. Ну что ж поделать. But after that. И после. There was still until now. There is no such thing. Let's do it again. Не появилось вот этого. А давайте еще раз. Tonight we do it again. Sorry. Tonight we do it again. Сегодня вечером опять потанцуем. This is cool. This is it, and life is about this. Нет, не появилось такое, как это классно, вот жизнь, она об этом, как классно этим заниматься. And I have had a glass of wine with my friends, whatever. И также я там выпил бокальчик вина с друзьями. But this morning. А сегодня, но сегодня утром. Let's buy a bottle of wine and keep it there, just in case. Не появилось такого, классное было вино, вот еще бутылочка осталась, надо ее. Are you following? Понимаешь, о чем я? What I'm trying to say? Понимаешь, что я пытаюсь сказать? See, the experience. Некое переживание, некий опыт. Doesn't leave any imprint. Уже не оставляет впечатлений. It doesn't become a concept. Не превращается в некую концепцию. An abstraction. Некую абстракцию. That will tell me, hey, let's go for this. Которая в будущем будет мне рассказывать, а давай вот этим See? Заниматься. Because mind tells you something is missing. Потому что это ум рассказывает, что-то не так, чего-то не хватает. This. Вот такого. See, dancing, drinking. Вот, no, потанцевать, выпить. Это не хватает, того exactly. не хватает. Yes, mind is saying, this is missing, that is missing. Exactly. Yeah. Правильно. Exactly. And then, this body is going to the right, to the left. И тело, слушаясь вот таких вот рассказываний, начинает носиться то направо, то налево. Driven is driven by the unconscious monkey. Но его носит вот эта вот неосознанная обезьяна. Today is drinking. Сегодня выпить. Tomorrow is sex. А завтра секс. The after tomorrow is money. Послезавтра деньги. The after the next day is fame. А потом за славой оно тебя понесет. The next day is enlightenment. А на пятый день это будет просветление. And then the monkey takes you to the Himalayas. И эта обезьяна привезет тебя в Гималаи. To get something. Чтобы что-то получить. That is already there. Что и так есть. Here and now. Здесь и сейчас. In this moment nothing is missing. Прямо в данный момент нет ничего такого, чего бы не хватало. Everything is in the right place. Все уже на своих местах. Everything is as it's supposed to be. Все сейчас происходит так, как должно происходить. Even what is not supposed to be is, isn't it? Потому что даже то, что не должно быть, оно есть. Is the isness, no? Вот это и есть естьность. So? Все, что есть, естьность. Да, и в этом пробовать. Естьность. Because there is you can derive now another identity. Дело в том, что ты сейчас можешь натянуть на себя еще одну идентичность, еще одну форму отождествления. I am free. Я свободна. I am unaffected. Я не затронута. My nature is completely untouched by anything. Моя суть, моя природа абсолютно ничем не затрагивается. Ooh, let's go for it. Вперед! А теперь я сделаю это. And you don't even know that you are drawn back in the cooking pot of the unconsciousness. И ты даже не заметишь, как тебя обратно затянула в эту кастрюлю подсознания. So, rarely. Sorry? Rarely. Очень редко. Somebody wake up now. Кто-то. Somebody, whatever. Кто-то с кем-то в кавычках происходит пробуждение. And the rest of the patterns of behavior, tendencies, whatever you like to call it, disappears once for all and never come back. И тут же моментально исчезают и полностью растворяются все эти шаблоны поведения, стереотипы, привычки, склонности и растворяются настолько, что больше никогда не проявляются. But generally 99.9% of the awakened being
fall back into ignorance. В большинстве случаев те, с кем происходит пробуждение, в 99% случаях обратно происходит как бы впадение в неведение, когда ты забываешь, кто ты такой. Or at least they believe that they fall back into ignorance. Ну, на самом деле опять такое происходит, что, ой, я опять не просветлен. That's what I'm saying. То есть ты опять веришь, что что-то не так, что ты не просветлен. Но вот все приходит, все, что Цезарь говорит, все вот так и происходит. Ну, так. Now everything is happening exactly the way you are talking. Больно, конечно, очень как-то вот. Но кому больно, я как бы. And there is pain. Кому больно? Ну, кому больно, естественно, куклу больно. Now things are gonna get fun. Still, who feels pain? Exactly. Кукле больно. Exactly, and that's the mind. You see, the mind will show you the photo album. Ум начнет показывать тебе фотоальбом. This is you. Вот это ты. And me. И я. И еще вот такой небольшой вопрос. Бывает так, что как бы вот приходит мысль что-то сделать или куда-то пойти или вообще что-то сделать или взять, а получается, что тело идет в другую сторону и начинает заниматься совершенно другими вещами. And another question: sometimes some thoughts come like to do this and to do that, but in the same time the body is doing something opposite. But that's the whole point. That the body is going there, see? Ну, я об этом и говорю. Тело куда-то идет. Automatically. На автопилоте. See, and the mind is. А ум в другую сторону. Believing is да. driving, you see? А хочешь выпить кофе, наливаешь чай, вот типа того, что. She's saying it's like. Понимаешь, что пьешь чай? The thought is I want to drink tea, but in the same time body is making coffee. Coffee, yeah. Или вообще не пьешь, а уже в ванной моешься. And so the thought was about tea, and then you found yourself to showering in the bathroom. Yeah. What is this? Yes, it's a mental projection. Это все ментальные проекции. See, it's an idea. Какие-то идеи. That is superimposing, trying to superimpose itself upon a fact. Идеи, которые все-таки пытают переложить себя на факты, на происходящее. So it can create confusion. Чтобы произошла путаница. You identify yourself with the confusion, then I am confused. То есть они как бы смешиваются с действительностью. И вот это вот смешение, путаница с действительностью, и как бы эти мысли, они как бы приглашают тебя отождествиться. Вот я вот это вот. And the next step, be careful with that word, step. И очень, тогда следующим шагом будет, но очень аккуратно с этим словом шаг. Is to become conscious of what appears between you and what happens. Это осознать, заметить то, что появляется между тобой и происходящим. See, between you and what is. Между тобой и тем, что есть. What is not happens. То, чего нет, как бы происходит. Between you and what is happening. Между тобой и происходящим. What is not happens shows up. Проявляется нечто, что совсем не происходит. Какая-то история. Yes. And then when you be consciousness of that. Но если есть осознавание этой истории, dissolves that. Это осознавание, видение и растворяет эту историю. So the fire is already burning. А то есть костер он уже зажжен, он уже горит. But still, all these images, they say these pieces of wood have to be thrown into the fire so they can be reduced to ashes. Но все еще есть какие-то картинки, образы, то есть, ну, давайте назвать это дрова, которые нужно сжечь, и они постепенно и бросаются в этот костер для того, чтобы в конце концов все это накопленное просто превратилось в пепел. That is the so-called process of dissolution of one's unconscious thinking. Это и есть так называемый процесс растворения так называемого своего неосознанного мышления. I call it the apocalypse of the ego sometimes. А я иногда это называю апокалипсис эго. See? I call it the dissolution of the psychological memory. Да, такое впечатление, что по кругу вот так вот гоняют этот ум. Я это называю растворение психологических воспоминаний или памяти. So many young people. Очень много молодежи. That's very rare. Это очень странно. To see in satsang. Очень, на самом деле, редко увидишь столько много молодежи на сатсангах. That's good news.
Но это хорошая новость. In the past, people will look for this object at the age of 50, 60, 70, or maybe never. В прошлом люди интересовались этой темой там после 50-60 или вообще никогда. And you're already here. А вы уже здесь. Means that you don't believe anymore in what happens out there. Это означает, что вы перестали верить в то, что происходит снаружи. Means that you don't believe anymore in the system. Это значит, что вы больше не верите в систему. The belief system. В эти все системы убеждений. Good. Это здорово. This is how it collapses. Потому что именно так все эти системы рухнут. You don't believe in it. Когда ты перестаешь в них верить. Who is going to follow it? Если люди перестанут в них верить, не останется никого, кто будет следовать системе, кто будет двигать эту систему. Be careful, I'm not talking about president or ministers or no, I'm not talking about that. Ну будьте аккуратны, я сейчас не имею в виду там все эти министерства, правительства, президента. Because even if the planet becomes an enlightened planet, some kind of a structure for practical purposes, it's going to be there. Потому что даже если все станут просветленными на этой планете, все равно какие-то практические структуры они необходимы. But the egoity within the structure definitely is already collapsing. Но вот эта эгоистичность внутри систем, внутри структур, несомненно, вот эта эгоистичность, она уже пропадает. Still people are fighting some kind of revolution, and that doesn't work. Конечно, люди все еще пытаются воевать, пытаются бороться, все вот эти революции происходят, но на самом деле это не работает. You cannot destroy it out there. You only can destroy it in here. То, что здесь есть, это невозможно разрушить. Единственное, что ты можешь разрушить, нечто вот здесь. Disappears in here, disappears out there. Когда здесь это исчезает, его проекция исчезает снаружи. If it is not here, it is not anywhere. Когда его здесь нет, его нигде нету. Я когда смотрела фильм какой-то, сериал, российский. И там был такой диалог между отцом и сыном. И я услышала историю про Петра и Андрея, по-моему, да, пророки были. Вот. И там была такая история, когда Иисус проходил и увидел двух рыбаков, вот Петра, по-моему, Андрея, и он сказал, кто вы такие? Они говорят, мы рыбаки, мы ловим рыбу. Он говорит, пойдемте со мной, я вас сделала овцами человеков. Спасибо, Цезарь, за то, что ты стал овцом человеков. Все. You know, I had such a Bible story in the TV recently, and it was a story about, you know, these two saints, Peter and Andrew. Oh, and yeah. The story was about when Jesus found them, when Jesus saw them on the seashore, he asked Peter and Andrew, who are you? And Peter and Andrew, they said, we are fishermen. And Jesus told them, come with me, I will make you the fathers of humanity. And I want to thank you, Caesar, that you became a father of humanity. Oh my God, okay. Now I'm going to cry seriously. Господи, я сейчас точно заплачу. I'm not any of that, I'm not any Я на самом that. Деле нет. Yeah, и что из такого? That's a very heavy... Please remove that title from myself, otherwise I may be crucified. Вы, пожалуйста, устраните это с меня, не накладывайте, потому что иначе меня могут распять. Or deported from Russia. Или вообще депортировать из России. I want to live here, please. Пожалуйста, если честно, я хочу жить в этой стране. Yeah. I'm not a messiah or any nothing. Я не мессия, ничего в этом роде. Нет, я ничего этого не имела в виду. I didn't mean it. Я рассказала. At the end of the day, Caesar is not talking. И в конце концов, это не Цезарь говорит. Caesar cannot talk. Цезарь вообще не может разговаривать. Caesar doesn't even know that it is there. Цезарь даже не знает, что он есть. Caesar doesn't even know that it exists. Цезарь даже не знает, что он существует. I mean, Caesar is the name given to this. Я, что я имею в виду, что Цезарь — это всего лишь имя, которое было дано вот этому. This has no choice. И вот у этого нет никакого выбора. Понимание есть, потому что... I'm touched by
Not by the title, but what is behind it. So thank you. Но меня действительно очень тронуло то, что стояло за вашими словами. Спасибо большое. Вам спасибо большое. Thank you so much to you. Thank you. Спасибо вам. What am I doing anyway? Я что-то делаю? I don't even know what I'm doing. What was saying? Oh, more people. Извините, а сейчас нормально слышно? Да? Just asking about the sound because they said that my voice is not good in the back. Okay. Congratulations from the people from the internet. Есть поздравления. Okay. Yeah. I was told to tell you that, so I'm just passing the message. Thank you. Я очень прошу, извините, если мой вопрос немножко откатит назад. Все, потому что я не все сатсанги смотрела, и, возможно, это уже обсуждалось, как бы, но... I want to say sorry in advance if my questions is a little bit out of the stream. Maybe it has something to do with some previous steps or whatever, but I hasn't been to previous satsangs or something. That means you already feel bad. Sorry? You already feel bad without doing anything. Вы еще ничего не сказали, а уже чувствуете себя неудобно. You already feel guilty without committing any crime. Уже чувствуете себя виновата, еще ничего не совершили, никакого преступления. Well, yeah, you're shaking. Уже дрожите. You're perfect. Вы же совершенно. Exactly as you are. Совершенно такая, какая вы есть. Can you see what is happening? Замечаете, что сейчас с вами происходит? This what you feel now. Вот то, что вы сейчас чувствуете. Yeah. See, and when you become aware of that, it disappears. And как только ты замечаешь что-то такое, оно тут же исчезает, и вот происходит вот такое вот. Ты сразу расслабляешься. And the mind comes back. А тут потом возвращается ум. Так вот. Да, я помню, Лира пришла. Лира ушла, Лира пришла. Yeah, I remember this from that meeting in Yekaterinburg when, you know, Lira, that girl, Lira. Yes. When I you was saying Lira is here, Lira is not there. Oh yeah. Да. Lira, I think so. Yeah. Ну, I think I remember. Думаю, что помню. Может быть, я не помню. Oh yeah, I remember. Да, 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 Лиру помню. Lira, yes. Of course I remember. Yeah. Конечно, я помню. Я хотела задать такой вопрос. Дело в том, что раньше, когда я была отождествлена как бы со своими мыслями, естественно, я переживала очень много эмоций каких-то, да? Ну, можете часть уже. I wanted to ask, before, when I was identified with some of my thoughts, of course, there were some emotions. В дальнейшем, когда осознанность стала более сильная, очень многие вещи были, ясное дело, осознаны и потеряли свою силу, перестали действовать, существовать. And then when there were more awareness, of course, many things they stopped to come up, they stopped to show up. И все еще в процессе. And still, like I'm in a process. There is, she said, still there is a process. И я хотела задать вопрос относительно страхов. My question will be about fears. Страх уже это эмоция, но ей предшествуют часто именно какие-то образы, возникают мысли, которые могут привести к страху. Я могу это остановить, я могу не бояться, я могу это заметить, могу отследить и не принять. Но сам факт, что это приходит, приходит часто. И поэтому страх приходит. Не страх, а то, что может привести к страху. Mm-hmm. I wanted to ask about fear. So the fear, it is an emotion, but there are something, some images or some thoughts
which make fear happen. Mm. And I already can catch myself, I can catch all some emotions. Sorry, I already can catch some images, yep. some thoughts which cause fear. Yes. And this is the thought, the image, the concept that you are unconsciously believing in and identifying with. И вот все вот эти вот мысли или образы — это что-то, во что вы когда-то поверили, что-то, с чем вы когда-то себя неосознанно отождествили или все еще отождествляете. Но ощущение, что это приходит из ниоткуда. But the feeling is like such thoughts, all these images, they are coming from nowhere. И если многие вещи просто сами пропали, то эта зараза не хочет пропадать. So you know, like many things just left me by themselves, but such kind of thoughts, which cause fear, they don't want to go. They don't disappear by themselves. Yeah. Some of them are like chewing gum on your shoe. Да, некоторые из них, они как жвачка на твоем ботинке. Difficult to get rid of. Очень сложно избавиться. But they will go. Но все равно это уйдет. But you have to dare to be afraid. Понимаете, вы должны осмелиться, бояться. Not to be courageous or anything. То есть не надо быть, я не имею в виду быть храброй. But allow yourself to feel terrified. Просто разрешите себе быть в ужасе, быть напуганной. Because the only way that the fear or anything else can disappear. Потому что еще один способ, как страх или что угодно в таком духе может исчезнуть. Is if it expresses itself. Извините, единственный способ, как страх может себя изжить, только когда ты его проживаешь, когда он выражается. Ты его проживаешь, то есть когда ты боишься. Да, все верно, я это уже на себе испытала. И в последнее время уже до страхов практически не доходит. То есть, ну, я уже замечаю на ранней стадии, да, вот этот образ. This is true, I have already experienced that. And, you know, sometimes even I'm not coming to this point of being afraid. I can catch myself already on this point when there are only images. About fear. И мне не ясно, почему мое сознание постоянно выдает подобного рода именно картины. What is not clear for me, why my consciousness still is showing, is giving such kind of images? Because the job is not done. Потому что работа еще не закончена. It's not your consciousness. И это не ваше сознание. It's the images within consciousness. In the totality of human existence. Это все картинки, образы в сознании, в человеческом сознании, которое содержится в этой тотальности. This is not То есть это не нечто ваше подсознательное, это общее бессознательное. This is collective consciousness. То есть это вообще-то это такое коллективное сознание. This is collective consciousness or collective unconsciousness. Это коллективное бессознательное. That expresses itself, or it's expressing itself through human form. Которая проявляется через человеческую форму. So this is not something that you and I are doing, or you and I are experiencing. То есть осознавание или проживание это не так, что я это осознаю или ты это осознаешь. Among all the things that just happening in this universe is this process of dissolution of the egoic structure within. Consciousness in human form. А вот это вот процесс исчезновения эгоистических структур в человеческой форме это всего лишь одна из самых разнообразных вещей, которые сейчас одновременно сами по себе происходят в этой вселенной, в этой тотальности. It's no way back. И назад дороги нет. Even this is just happening. Даже вот это просто происходит. It's nothing. Там ничего такого нет. There is no separate individual self doing anything at all. Нет никакого отдельного я, который мог бы что-то делать. The whole thing has been set up and is going on automatic pilot. Все давно было установлено само по себе и все происходит на автопилоте. Even the apparent effort, the unconscious apparent effort, is also
effortlessly happening. Даже вот это Fantastic. Ментальное, эмоциональное напряжение, которое неосознанное у нас, даже оно происходит без напряжения, само по себе появляется на автопилоте. What can we do? Что мы можем сделать? Nothing. Что можно сделать? Ничего. Just be conscious of the whole thing going on. Только осознавать все, вот, все, что происходит. Sit down, relax and enjoy the ride. Сядь, расслабься и наслаждайся поездкой. Get some popcorn and Coca-Cola. И купи себе немножко кока-колы и попкорна. See, and enjoy the movie. Наслаждайся этим кино. See, the thing is, this is part of your question. А вот видишь ли, это будет, ну, это относится к части твоего вопроса. Imagine that you are my wife. Вот представь, что ты моя жена. And I'm having a shower. И я, допустим, моюсь в душе. I say, darling, I'm going to the office. И ты мне кричишь, дорогой, я на работу. I tell you, can I ask you a favor? Say, yes, of course, because you're a good wife. И я тебе кричу, ты не можешь мне сделать одолжение, а ты хорошая жена, и отвечаешь, конечно. Can you throw the rubbish? А я тебе кричу, выброси, пожалуйста, мусор. And then, what is it? А ты смотришь, а где он? I tell you, it's in here and whatever, you know, I tell you what is it. И я тебе кричу, ну вот там и там возьми этот кулек с мусором. The rubbish is there. Мусор есть. You just don't know that it is there. А ты не знаешь, что он есть. See, how can you throw away something that you don't even know that it exists? Как ты можешь что-то выбросить, если ты не знаешь, что оно есть? So, how can you get rid of anything within yourself unless you can see it? То есть как ты можешь от чего-то избавиться внутри себя, если ты не знаешь, что оно есть, если ты его не увидела, не заметила? And many seekers experience this obstacle. Oh, do you know what I'm talking about? Вот он знает, о чем я. Очень многие ищущие, они сталкиваются с вот таким препятствием. Is that when this is going to end? Ну когда же оно закончится? This is driving me crazy. Потому что мне уже достало, оно сводит меня с ума. Can we accelerate the process? Можно это как-то ускорить? No. Нет. Can we de-accelerate the process? А можно это как-то растянуть, помедленнее? No. Нет. You can be only conscious of the process. Все, что ты можешь, только осознавать этот процесс. It will take its own time. Он будет происходить в своем собственном темпе. And it will happen on its own way. Своим определенным образом. You will be placed in particular circumstances. Каким-то образом ты будешь попадать в определенные ситуации. That will wake up all that. Которые будут в тебе поднимать это. The good news is that you don't have to do anything. Но при этом прекрасная новость, что тебе ничего не нужно делать. You don't have to work them out. You don't have to deal with them. Тебе не нужно как-то это отрабатывать. Тебе не нужно справляться с этим. You can only experience them. Вот эти все штуки поднимающиеся, ничего не надо с ними сделать, только проживать их. The only obstacle is that, oh my God, I am stuck in the same place again. Еще одно препятствие у ищущего бывает такое: Господи, я все время застреваю на одном и том же месте. I am not progressing. Никакого прогресса. I am not moving forward. Я не продвигаюсь вперед. I am not getting more enlightened. Я не просветлеваю, просветление не просветленнее. Or I lost my enlightenment. Или потерял. Опять я непросветленный. That's not true. Но это не так. Because more it comes to the surface means less is within your consciousness. Потому что чем больше как бы неприятного ты переживаешь, чем больше его поднимается на поверхность, это означает, тем меньше оно осталось в подсознании, тем меньше в подсознании. Imagine that I take a train to Siberia. Вот представьте, что я поеду поездом в Сибирь. And in Samara, I jump out of the train. И в Самаре я, допустим, выйду из поезда. Will I have to go back to Moscow to catch the train? Мне же не надо будет возвращаться в Москву, чтобы опять сесть на поезд. Or I will catch the train exactly where I jump out of the train. Я сяду в поезд как раз там, где я вышел из него. So this part of the journey is already burned. То есть какая-то часть путешествия, часть дороги, она уже сожжена, она уже пройдена. There's nothing to worry about. Поэтому не о чем беспокоиться. Everything is just fine. Все всегда в порядке. So the beauty of what you're saying is that there is already the capacity to be conscious and not identify yourself with what is conscious of, what you're conscious of, and this is what is going to do the trick.
И, this is what is doing the trick. Что прекрасно в том, что вы уже сказали, что вы уже можете осознавать вот эти вот мысли, идеи, образы, которые происходят в вас. И это единственное, что нужно делать, потому что это и сработает. Now you are so relaxed. Look at а сейчас посмотрите, вы абсолютно расслаблены. Comfortably relaxed, sitting on your chair. Очень комфортно, сидите на стуле. Нет никакого напряжения. Without feeling stupid, without you saying anything, and at the end of the day, what you're saying is wonderful. И не чувствуете вот это неудобство, что вы там сейчас что-то спросите. И в конце концов, в итоге, то есть вы сначала извинились, да, в итоге все, что вы сказали, это прекрасно. And you're helping them. И вы сейчас всем помогаете. Because they're going through the same. Потому что они испытывают то же самое. But they don't have the courage to come to the chair. Но не у всех есть отвага выйти на этот стол. They stay quietly there. Они там себе продолжают тихонько сидеть. They don't show up. Не хотят показываться. Because they don't want to feel stupid. Потому что не хотят себя чувствовать глупо. But you said, I don't care. А вы себе сказали, неважно. I feel stupid and I will ask my stupid question, even if it feels stupid. Как бы глупый вопрос, но все равно выйду и задам этот глупый вопрос. Пусть он будет глупым. And it has been one of the most enlightened conversations that I ever had. Но этот наш разговор, возможно, один из самых просветленных, ясных разговоров, который у меня когда бы то ни было был. Which reflects nothing but clarity and understanding. То есть ваш разговор, он отражает ничего, он отражает только наличие понимания, наличие ясного понимания. So you were experiencing something called preoccupation. То есть то, что вы переживали, когда вот вышли сюда, это была обеспокоенность. You were preoccupied. Occupied. О, беспокоенность. See, mentally occupied prior to a fact, an event occurs. То есть вы были уже озабочены перед тем, как что-то, какая-то забота сама произошла. И вся эта обеспокоенность, она в уме возникла в мыслях до того, как что-то произошло. Have you ever seen a bride that is not stressed? Вы когда-нибудь видели невесту, которая не волнуется? Have you ever seen any woman that's going to get married that it is in peace? Видели когда-нибудь женщину, которая собирается выйти замуж и при этом спокойно совершенно? Will he show up? Он придет. Where is he? Где же он? Когда он придет? And if he shows up, а если придет? Will he say I do? Он скажет да. And if he say I do, will he stay with me forever? А если он скажет да, останется ли он со мной навсегда? So why do you think like that? Почему такие мысли приходят? There must be an experience. Потому что произошел уже какой-то опыт. That tells you the opposite. Опыт, который все еще рассказывает тебе что-то противоположное. See? And then we are looking for troubles. И вот так мы сами ищем на свою голову проблем. We are looking for something that is not there. Мы ищем чего-то, что не происходит. You're looking everywhere to see. Все ищем, ну где же оно? А где же вот так, как было? It's only here. А это все происходит в мыслях, в голове. But this is to be occupied. Вот заботиться, быть занятым, это вот так. Or this occupied. Или не занятым. Не озабоченным. Это вот так, спокойно. Did you come from Екатеринбург? Вы из Екатеринбурга? Нет, я смотрела трансляцию. No, I was watching the videos, online translation. I want to talk with the internet guy. Maybe we can give him a hand with something. I don't know. Володя, а можно с тобой после встречи поговорить? Цезарь хотел. He's also preoccupied. Он тоже озабочен. У него тоже какое-то есть волнение. He doesn't know how can he reproduce so many videos for so many people here. У него сейчас вот такой вопрос его волнует, как за эти дни сделать достаточное число копий московских сатсангов, вот которые сейчас происходят, чтобы можно было достаточное число продать. So, кушать. Кушать. Coffee time, чай time.
Время обеда. And I'll see you at 7. See you at 7? Yeah. Okay. Thank you. It's nice to be. У нас есть небольшое важное объявление. Пожалуйста, у нас есть списки для сбора ваших контактов, чтобы в следующий раз мы могли сообщить вам о проведении встреч, потому что, видите, иногда они даже не запланированно проходят. То есть это листы, там, где вы указываете фамилия, имя и ваши контакты. Пожалуйста, запишитесь. И также вы можете приобрести видеозаписи с встречами Цезаря, с какими-то предыдущими. И если у вас есть желание и возможность оказать финансовую поддержку, пожалуйста, вы можете это сделать, оставив любую сумму в одной из коробочек. Спасибо за внимание. Следующая встреча сегодня с 7 до 9. Спасибо.